Дорогие друзья, здравствуйте! Мы вас сегодня приветствуем в каминном зале благодійного фонда АВЭ. И у нас очередной раз для вас интересные новости. Когда есть Лидия Дикая в гостях, то всегда есть интересные новости. Итак, с нами Лидия Дикая. С чем вы к нам пришли? Очень интересно узнать. Я к вам пришла с предложением. Я пришла с предложением, которое мы сейчас начнем озвучивать. Но прежде, как говорится, ну чего ж там предложение озвучивать без какого-то нужного нам антуража. Какая красота! А антураж у нас сегодня следующий. Вот такая вот пиалочка цвета осеннего неба голубеющего. Боже, а там рыбка! Посмотрите вблизи, какая красота! Сегодня такой чудесный день, вы знаете, совсем летний. Но мы же должны соблюсти приличие и как-то одеть шальки. Да. Сделать вид, что осень. Еще одна пиалочка. Другая. А там рыбки нет? Нет, рыбки тут нет. Это вот такая у нас сибаридаси. Сибаридаси, я уже начинаю вспоминать все эти замечательные названия. Да, но главное, что в эту сибаридаси помещается либо две таких пиалки, либо, как вы помните, 4 маленьких совсем. Вот когда мы пили пуэр в море, вот в эту сибаридаси помещается 4 крохотных пиалочки. Ой, как это всегда интересно. Да, но сегодня у нас еще чай. Боже мойский. У нас сегодня чай. Это порционная коробочка чая. Китайский улун с черной смородиной. И вот сейчас мы начинаем знакомиться. Ой, там есть ведь ягодки, запах есть. Там есть, да, конечно, там ягодки настоящие. Угу. Вот. И, никакой химии. Да. И, естественно, какой же дамы может не быть с собой вот в сумочке вот такой футлярчик для чаепития? Да, и такую игрушку очень можно даже иметь, как говорят в Одессе, и с удовольствием использовать. Он маленький. А где же вы приобрели такую Я игрушку? приобрела через интернет в одном интернет-магазине. Вы потом откроете тайну в своем... все вопросы пишите, пожалуйста, Лидушке. Ну, это пишите, потому что я не в занимаюсь личку, рекламой. да. Я рекламой не занимаюсь. Чтобы у нас не было лишней рекламы, за которую никто не платит, и в которой нас могут, как это сказать, уличить. Задать какие-то вопросы. Вот. Но да, это очень удобно. Футлярчик вот он твердый. Плотненький такой, да. Он твердый. Я вам скажу, что можно и косметичку такую получить. Да, можно. Но дело в том, что я покупала эту сибаридаси именно в футляре. Вот оно как. Да, я покупала сибаридаси в футляре, потому что сибаридаси можно купить и без футляра. Но я сейчас предпочитаю себе подбирать комплекты, потому что в этот футляр, поверьте, у меня помещается не только эта сибаридаси, сюда помещается любой заварничек, эгоист, либо может быть заварничек на двоих, на троих, либо эгоист. Вот. Эгоист, как правило, это на одного человека. Вот. Там не важно, там вопрос, сколько водички вы наливаете. Нет, но если у вас чайничек совсем крохотный, то это, конечно, на двоих. Если у вас чайничек 80 мл. А если побольше, то это только на одного. Вот. Но тут у нас больше, и это удобно. Потому что у меня есть разные, поверьте, это у меня есть разные. Ой, слушайте, давайте поставим рядом с нашей волшебной книгой чая. Пожалуйста. Вот, пусть он будет вот здесь такой интересной игрушкой. Можно его закрыть даже. Смотрите, как красиво. У меня есть разные наборы на двоих, на троих, на четверых, на больше. У меня разные есть наборы. Но так как сейчас нас двое, сюда помещается вот этот вот набор из 2 пиалочек разных. Я так вот решила сервировать сейчас наш чай, потому что у нас впереди совершенно замечательная тема. Ага, я у вас только попрошу, Рита, одну вещь. Какую? Я у вас попрошу маленькую... у меня есть кружечка, все, мне уже ничего не нужно. Вот есть синенькая, специально вам поставила на всякий случай. Спасибо, потому что... Я же знаю, что бывают такие какие-то интересные.
Да, потому что нам нюансы. сейчас нужно прогреть нашу Посуду, посуду, емкости, да. Да, нашу Мы это уже знаем. Сначала кипяточком проходятся все абсолютно элементы вашего чайного сервиза. Причем интересные есть подробности, это потом, когда мы будем с вами говорить дальше о чайной церемонии, там есть очень разные интересные подробности, связанные с личной безопасностью, которые сформировались давно. Такие привычки, но они отнюдь были продиктованы не широтой души, а соображениями личной безопасности. Как интересно. Да, и я обязательно потом об этом расскажу, и в сервировке, в сервировочных приборах это тоже прослеживается. Угу. Вот. Надо все знать. Интересно, как чай может быть иметь отношение к личной безопасности. Вы меня заинтриговали. Да, это очень интересно, потому что на самом деле это наша история. Это история нашего быта, история нашей жизни, это история взаимоотношений людей между собой. И поэтому, естественно, мы этим пользуемся, но иногда хочется знать... Не зная своей истории. А иногда хочется знать, как говорил небезызвестный Жванецкий, по-моему, а почему, собственно? Угу. Вот. И поэтому, так как у нас очень интересное, вот сюда помещается, кстати говоря, сюда помещается 8 граммов. Не так уж мало, хотя Рита... Да, такая мелкая. Она крохотная, это баночка, металлическая. Это... Я, если честно, думала, что это звездочка, только увеличенная вдвое. Я хотела сказать, что насколько нужно любить свое дело. Сейчас у нас немножко прогреется. Это улун. Это улун, бирюзовый чай, но сюда в него добавлена смородина. Причем мы сейчас увидим, там есть ягодки. Я хотела сказать, что когда я заказывала себе вот такой набор, там много, это не одна баночка. Этих баночек там, по-моему, 12 штук или 15. Вот. И там все разные. Я скажу, что мне очень нравится, что у Лидочки всегда есть намек. Вот сегодня в ее одеянии бирюзовый цвет вот мелькает в ее чудесной шале. Я еще подумала, как красиво бирюзовый цвет. Думаю, надо будет подарить ей что-то из бирюзы. А тут, оказывается, вот оно. Да. Но из бирюзы я вам все равно что-то подарю. Спасибо. И я хотела сказать, что насколько нужно любить свое дело, это правда, не упаковано в пластик, не упаковано в бумагу, нет, это упаковано в металл. Во-первых, оно очень плотно закрывается, и это не высыпется. Во-вторых, разработать дизайн такой коробочки, упаковать, наклеить, они еще и разного цвета. В наборе они разного цвета. Ну, конечно же, железо вряд ли пропустит уже влагу какую-либо, правильно? Себе, да, и насколько нужно любить свое дело, да, оно герметично закрывается, чтобы вот так паковать чай. Дело в том, что вот то, о чем мы сегодня будем говорить, связано с тем, что сейчас эра одноразовости. Вот скажите, что нет. Ах. Сейчас эра одноразовости. Как-то так звучит, как одноразовый шприц. Да, да. Не хочется, чтобы это была эра одноразовости. Посмотрите, пока я не закрыла, вот у нас ягодки плавают. Оно все начинает пахнуть. Пахнуть? Оно уже начало пахнуть, да. Как только открыли баночку. Итак, существует еще одна такая маленькая тайна. Сибаридаси это эгоист, по сути. Это форма эгоист, потому что вот так накрывается, заваривается, потом сливается отсюда, сливается в пиалочку, и вы пьете. Но, во-первых, нас двое. Во-вторых, я не эгоист. И поделюсь с вами. Боже, мне так повезло. Да. Мне так повезло. А кроме этого, есть еще один момент. Вы знаете, вот до тех пор, пока я заваривала традиционно как-то там вот чай, даже в обычном заварнике, у меня не было сливника, у меня не было вот той еще одной емкости, в которую мы сливаем чай. Оно как-то так было привычно, но потом, когда я поняла, для чего нужен сливник, и без него я уже не могу пить.
Потому что такой вариант, как настоявшийся чай, чем вы его будете размешивать? Вы полезете в чайник ложкой? Нет. Вы полезете пальцем? Можно, но не всегда. Это интересная идея. Ну а как? В горячий чайник? Только пальцем, только пальцем. Ну как, чтобы в кипяток и не сунулся пальцем. Ну действительно. А дело в том, что чай заваривается как бы слоями, а тут у нас получается, что мы можем, смотрите, мы берем вот так вот, сливаем вот сюда наш чай. Как аккуратно. Конечно. Мы его сливаем. И так как нас двое. Какие ароматы. Так как нас двое. Да, он раскрылся уже на весь чайник. Смотрите, я пытаюсь показать, он начинает раскрываться лишь... Я могу приблизить. Ой, да. Как удобно держать за эти ручки. Посмотрите, да. Какая прелесть. Уже полный чайничек. Да, совершенно. Открываются листики. Да. И вот, все. Я закрыла, он не остывает. Выбирайте пять. Конечно, с рыбкой. Конечно. Даже сомневаться не приходится. И тем более, вы знаете... И сначала пробуем, да. Потом все разговоры. Мы заварили этот чай не кипятком. У нас вода уже градусов 85. Она вскипела, и я ее оставила постоять. Мы прогрели нашу посуду. И вот сейчас у нас первый. Ну такой терпкий. Да. Потому что я дала возможность. Ягоды же раскрываются постепенно. Но я дала возможность сейчас этому чаю, он будет сейчас раскрываться дальше. Но я дала возможность этому чаю сейчас раскрыться. Поэтому второй пролив будет намного быстрее. Он не будет столько держаться. У нас сейчас ситуация, с одной стороны, не 90, не 95, да 85 у нас там, а то и меньше, это раз. Два, это температурный режим. Это, да, потому что луны нельзя ошпаривать. Это бирюзовые, это полуферментированные чаи, и их нельзя ошпаривать. Мы потом, когда будет холодать, я приду с другой посудой, вот, и мы будем изучать влияние посуды на заваривание, на вкусовые качества. Это будут другие чаи. Абсолютно. А чай все открывается и открывается. Да, его становится все больше и больше. Его становится все больше и больше. Да, и вот теперь смотрите, что у нас произошло. У нас полная, совершенно полная, вот опять-таки нам не хватает, отчаянно не хватает чебаньки. Да. Хоть крохотной, хоть малюсенькой. Я уже озаботилась этим вопросом, но в этот футляр не поместится. Ну не поместится. Такой крохотная, малюсенькая. Вы нарисуете ее схему, а я попрошу моего чудесного мужа, и он, может быть, вам ее вырежет красиво из какой-то фанерки интересной или дерева. Хорошо. Вы скажете, из чего нужно? Дело в том, что чебани можно делать из чего угодно, и чай уже другой. И он начинает раскрываться уже по мере того, как мы его пьем. Задача наша состоит в том, чтобы вот в любой гайвани, с гайванью мы тоже придем, да, и в сибаритасе, как правило, не оставляется вода, заварка. Вот, заварка у нас, мы сливаем, мы не оставляем. Нам всегда звонят во время прямых эфиров. Это какая-то, знаете, слабость моих друзей. Узнавать, когда же у меня будет прямой эфир, чтобы именно в прямой эфир позвонить. Да, и дело в том, что это всегда интересно. Но это приключение. Волшебно. У нас без приключений не бывает, но я отклоню звоночек, чтобы он нас не сбивал. Да, дело в том, что это наши приключения, которые у нас происходят с нами. Так вот, дело в том, что это как вы хотите уже, вы его пьете. Кстати, он сейчас взаимодействует с воздухом. Какой он приятный.
Удивительно чем приятно. хорош этот чай. Я этот набор купила не случайно. Мы все знаем чаи, которые ароматизированы искусственными ароматизаторами. Здесь этого нет. Ну, естественно, если вы говорите, что там есть даже сушеные ягодки. Да, тут эссенции нет, потому что эссенция чувствовалась бы по-другому. Оно раскрывается не спеша, ягоды отдают вкус, ягоды отдают аромат. А теперь такая сладкая терпкость пошла. Да, нету вот этой резкости, нету пряности, острых вкусов и запахов нет. Поэтому мы можем сказать, что это чай без искусственной отдушки, только натуральный. Но кроме этого, с каким предложением я к вам пришла? Не просто попить чаю из вот такого вот набора, нет. Я пришла с предложением встретиться, но встретиться не просто так. Мы все взрослые люди, мы собираемся по какому-то серьезному поводу, как правило. И повод у нас очень серьезный. Да вы что? Мы встречаемся, но мы приходим в компании. Мы приходим в компании наших любимых чайных чашек. Как интересно. Мы приходим для того, чтобы наши чайные чашки познакомились с другими чайными чашками. Ведь что происходит? Выгулять чайную чашку – это что-то новое. У нас еще не выгуливали чайные чашечки. Не выгуливали, нет. Шальки выгуливали, сумочки выгуливали. Это привычно. Вы представляете, вот да? Чашки нет. А вот чайные чашечки, это даже туфельки выгуливали. Приятно, обязательно. Но обычно что происходит? Мы выгуливаем наших животных, да? Ну, это обязательно, да. Кошечки, собачки, у кого-то есть хамелеоны, у кого-то есть попугайчики, крыски, кто что выгуливает, но наши питомцы обычно где остаются нас ожидать? Дома. Да. Простите, а почему же такая дискриминация по отношению к чашкам? Они ведь нас тоже ожидают дома. Я боюсь представить, что пойдет дальше. Пока мы решаем свои серьезные задачи. Мы взрослые люди. Но наши чашки ждут нас дома. Потому что мы привыкли к тому, что на бегу мы хватаем пластиковые стаканчики, и эти пластиковые стаканчики помогают нам что-то в себя вбросить. Ой, как мне это всегда портит настроение. Я всегда прошу мне подать кофе или чай в нормальной фарфоровой посуде. Да. Потому что как-то, знаете, студенческая пора, или как-то назвать быстрый пикник на природе у кого-то. Да. Я даже на свои пикники всегда брала нормальную посуду. Мне хотелось, чтобы этот момент либо чаепития, либо какого-то принятия пищи был из нормальной посуды, либо хрусталя, либо фарфора. Это вам и то, значит, есть. Хотя что-то разобьется, конечно, безусловно. Да, поэтому обычно, когда заказывали сервизы, то есть заказывают номенклатуру, но количество остается за кадром. Количество из номенклатуры, количество единиц, значится только в накладной или в документах, когда заказывают. Если это заказывается где-то на предприятии, на каком-то, заказывается всегда с каким-то запасом. Безусловно. Потому что... Набой. Да, исходя из этого. Я вот какие-то себе уже там видела красивые чашки. Я тоже видела красивые чашки. Кстати, вы знаете, у нас есть такая Ирочка Дугинец, и она настолько умничка, сейчас она, кажется, в Греции, но мы познакомились у Виолетты Велиевой. Ирочка, мы вас любим, целуем, ждем в Одессе и любуемся вами. Она умничка и такая выдумщица. И вот совершенно недавно... очень близко. Более того, я вам скажу, что она совсем недавно предложила нам такую очень интересную, интригующую игру. Выбрать, каждый выбирает свою чашечку. И представлены такие, знаете, как схема с разными чашечками великолепными. Одна лучше другой. И вот как девушка выберет или там кто-то выберет себе чашку, вот так она потом нам расскажет о характере. Сейчас она резко, неожиданно приболела. Мы ждем ее выздоровления, потому что каждый рассказал о своих чашках, кто что выбрал. И теперь мы ждем распечатки вот такой интересной психологической фактуры
по вашей чашке. Конечно. Поэтому это будет очень интересный пассаж, когда здесь мы сделаем нечто подобное. Только это будет уже ваша характеристика к чашке. Нет, ни в коем случае я такого делать не буду. Нет, мы говорим о том, что ваша характеристика к чашке будет уже не к вам. То есть вы будете рассказывать об истории этой чашки, наверное, да? Да. Как вы ее приобрели. Конечно. А Ирочка нам расскажет свое. Она расскажет о нас, мы ждем ее прихода Да, в эфир. да. И, безусловно, это случится. Это, безусловно, очень интересно. Но я предлагаю вот посмотреть на наши чашки с точки зрения того, что пока мы заняты своими делами, мы знаем, что мы придем домой, наши чашки нас дождутся. Господи, мы не вспомним об этих чашках. От Терпеливо. усталости мы возьмем первую попавшуюся на кухне, выпьем чай или кофе и все. Да, но... А чашечка останется в сервизе. Но нет, вот тогда, когда нам хочется расслабиться, сделать для себя маленький праздник лично для себя. Учимся любить себя, девочки. Когда мы делаем для себя лично праздник, то вот этот момент для нас может быть очень приятным. Мы достаем эту нашу любимую чашечку, которую мы, конечно же, можем не всегда брать. Вот, и мы для себя сервируем только для себя. Мы сервируем завтрак, это обед или ужин. Мы что-то для себя приятное, пирожное, Ну и для своего любимого, пирожное, зная его вкус. вафельку, мармеладку, что мы хотим. Это не будет скучное чаепитие ни в коем случае. Каждый принесет, если захочет, какую-то свою любимую сладость. А вот как тут похудеть? Вот скажите. А два вопроса. Нет, мы не будем об этом вообще говорить. Да? А у меня все время два вопроса. Нет, скучными вещами мы заниматься не будем. Это так не скучно. Мы будем говорить Ты о взбудриваешь? чашках наших любимых. Угу. О том, как эти чашки к нам попали, с чем они связаны. История. Историю этих чашек. Историю, возможно, историю какую-то связанную не с этой чашкой конкретно, потому что чашки, знаете, чашки такой предмет интересный. Вот они, бывает, вот круговорот чашек в природе, да, подарилась, забылась где-то, разбилась. Досталось от бабушки. Да. И вот такие чашки, если чашка досталась от бабушки, вы же не всегда ее принесете, правда? Она у вас может стоять, и вы знаете, что это от бабушки, и вы никуда ее не вынесете, вы избежите. Ну, разве что в такой плотной коробочке. Да. Сейчас да. есть пластиковая тара, можно Да. этим пользоваться. Да. Мы каждый рекомендуем каждому, кто придет к нам с чашкой. Да, конечно, обязательно. Воспользуйтесь пластиковой тарой, да. чтобы вы могли быть уверены, что Да. вы ее принесете, унесете абсолютно в полной. Да, в какой-то емкости обязательно, чтобы у нас не получилось так, что мы пришли с чашкой, А ушли без чашки. А вместо чашки у нас какая-то... А ушли там... с огорчением. Да, и поэтому я считаю, что самое правильное и самое полезное, это если вы принесете действительно чашку, которая вам нравится, чашку, с которой у вас что-то связано приятное, и вы об этом расскажете. Потому что действительно, вот сейчас... Я предлагаю вот какую-то романтическую историю, которая произошла с этой чашкой. Ну, приятную. Ну, не грустную, вот приятную, да. Приятную, веселую. Это может быть какая-то другая чашка. Вот иногда можно... Нет уж, давайте уже вот чашку так чашку. Иногда вот пришли можно с чашкой. в память о какой-то чашке. Вот эта чашка. Чашку. Ну, разве что. Конечно. Но я вам скажу, что вообще Лидушка, она выдумщица. То мы делали вечер печеной картошки, то мы делали какой-то удивительный мастер-класс по свечам. Кстати, в этом году мы будем делать свечи? Да. Очень да. интересно. У Да. нас же скоро Самай. Да, и перед праздником мы будем делать свечи. Приходите, Угу. пишите в личку, у нас будет только Все желающие. Это не Но это будет такой это вот будут индивидуальный подход. Это будут волшебные свечи, которые будут сделаны накануне праздника, а потом зажигаться они будут. С определенными мыслями. Да, Вас научат Да. маленькой магии. Да, это будет А волшебно. вы заметили, какие прекрасные свечи я сегодня подготовила к нашей встрече? Это две прекрасные орхидеи. Я вижу. Вот мне захотелось, чтобы каждому из нас
Вы знаете, сейчас будут волшебные дни, и я хочу, чтобы эти две орхидеи каждому из нас принесли счастье. Если это мужчина, чтобы в его жизни была добрая, душевная женщина рядом, которая будет его понимать. Орхидея. Да, прекрасная орхидея, которая будет его не только понимать, принимать, но и очень любить. А если девушки, Какой то, конечно... вы добрый человек, Рита. Боже мой. Я же Кстати, это сказал. Да. Да. Она его будет любить. Орхидею любят. Боже. Вы слишком добрый человек. Вы знаете, да. Вот я сегодня даже мне понравилось, я дважды пересмотрела, мужчина рекомендует женщине, девушки, женщина должна любить себя, потому что мужчина любит то, что любит женщина. А если женщина любит мужчину, то мужчина будет любить себя. А если женщина будет любить себя, то мужчина будет ее просто обожать. Потому что он любит то, что любит женщина. Очень остроумно. Представляете, как хорошо? Поэтому, девочки, мы с вами никак не в проигрыше, мы все равно любим себя. И, безусловно, я очень хочу, чтобы эти орхидеи вам каждый принесли вот такое волшебное, любовное увлечение вами. К себе. Да, но я вам хочу сказать еще одну такую подробность, добавлю, что с чашкой может прийти и мужчина. Безусловно. У нас не сугубо женский коллектив. Это даже желательно, чтобы с чашкой пришел мужчина. Если у мужчины есть любимая чашечка, даже если она ведерочка. Я вам скажу, что я моему Сереже Брайко, когда здесь у меня был директор галереи моей, Сергей, я ему купила и чашку. Но я ему купила чашку просто под цвет его синей рубашки. И я подобрала цвет, и как раз эта чашка начиналась на букву «С». Это была чашка собрания. И она была полупрозрачная и очень красива. И Сережа к ней так привык, что он только вот его чашка. И мужчины очень тоже к своим чашкам привыкают. Да, мужчины очень привыкают, у них есть любимые чашки. А у моего мужа есть тоже большая чашка, такая Big Boss. Да, он Big Boss. Ну, так он же тоже, простите. Мастер. Big. Ну, а как же, конечно. Полнейший биг. Да, как говорят, не в руку вырежешь, да. И он очень эффектный, красивый мужчина, видный. Да. Поэтому, конечно... И кофе пьет из такой большой чашки. Вот. А в кофейных чашках мы тоже потом пьем. Мы до кофе тоже доберемся? А почему нет? О боги! О боги! Потому что мы привыкли, опять-таки, наши чашки ждут нас дома, помогают нам расслабиться. Но я думаю, что вполне можно вывести их в свет и познакомить с другими чашками не менее благородных задач и происхождения. Я иду дальше. Вот пока Лидушка досказывает свою мысль, такую изящную, у меня возникла, знаете, вот шальная императрица, как говорят, да? Возникла такая шальная мысль, а не сделать ли нам такую вечеринку турочек? Вот турочек, которые можно взять и в огне вот буквально поставить на раскаленный песок. У нас для этого есть камин, и мы можем сделать замечательные, удивительные сорта кофе и с перцем, и без перца, и с чем-то, и еще с чем-то, и с солью, и без соли, и шоколадом. Кто во что гораст. И сделать вот такую удивительную вечеринку турочек. Это замечательно. Вот до турочек я вообще не додумалась. Или... Ну, это гениально, Рита. Да вы что, вот я такая, это да. Гениально. Лучшая, просто вот the best. Особенно, если каждый придет со своей турочкой и будет варить по своему рецепту в ней кофе. И еще и на живом огне. У меня, кстати, есть от Керамушки сразу 2 турочки, и мы можем их проверить, и одну, и вторую. И в этих турочках есть свои маленькие тайны. Вот, поэтому каждый может поделиться своими турочками. Да, это живой кофе. Кофемашина вам никогда не сделает такого кофе. А мы в этом уже убедились. Мы снимали ее с огня или с раскаленного песка, и кофе в ней внутри продолжало бурлить. Да. Представляете, стоит на столе прекрасная турочка, а в ней бурлит кофе. Да. Невероятно. Да. Ой, пока мы говорили, настоялся наш чай. Его стало так много, что он едва помещается. Да. Он действительно едва помещается. Чудесно.
И запах, да, и такой аромат. Мы сейчас находимся... Ну вот видите, там как в саду находимся. Живой, обычный, настоящий аромат. Пахнет смородина, пахнет какие листики большие стали. Да, да. И вот вы видели, сколько было. Да. Все помещалось вот здесь. Да? В натуральную величину. Да. А сейчас оно с трудом помещается вот здесь вот. Мы потом сделаем еще одну вещь. Какую-то я вас попрошу потом, как она называется, ложечку. Вот, и мы потом это все выложим в Сибаридасе, в крышку от Сибаридасе. Это очень интересно. Ну, сейчас мы не будем, но потом в итоге мы это выложим, посмотрим, сколько у нас этого получилось. И сколько времени мы сидим и здесь чаевничаем. Вот, но у вас это пролив, который уже холодный, но вы получите характеристики чая, который уже взаимодействовал с воздухом. Совершенно иной. Он абсолютно другой. Он меняется. Это улун. Улун у нас сейчас эти 8 грамм разливаются не на 4 пиалы, а всего на 2. То есть он у нас достаточно содержательный и плотный. Вот такой у нас. Я, знаете, сейчас почему-то думаю о вот этих двух ручечках. У меня есть такие удивительные ручечки. Можно ими вот так вот показать листик. Я вот все время хочу показать листик. Я не могу просто устоять перед этим соблазном. Показать зрителю листик. Да. Я немножко его надорвала. Ну вот вы видите, какой он прекрасный? Нет, это не видите. вы надорвали. Когда этот лист обрабатывается... Все, я его беру в руку, в руке вы его увидите. Да, и вы его разравниваете. Рита, вы его раскрываете. Да, можно разровнять. Да. Боже, как хорошо, когда все можно. Да. Ну, смотрите, какой большой листик. Большой. И это о чем говорит? Вы видите? О чем это говорит? Это говорит о том, что это натуральный чай. Да. Еще о чем? Ну, это говорит о том, что это первейший продукт. Нет, это первейший продукт. Оставляйте его здесь. Какая приятная. А можно к себе? Нет? Пожалуйста. Все, у меня будет чай с листиком. Речь идет о том, что это листики говорят о том, что чай собирали вручную. Чудесно. Потому что когда его стрижет машина, такого не получается. Ну да. И эти чаи, сначала эти листья собираются, а потом эти листья сортируются. Вот то, что сборщицы принесли, это все выкладывается и дальше сортируется. С машиной такого не получается. Боже, машина по-другому себя ведет. После машины это все вывалили и дальше обрабатывали. Мой художник стал любить ваши встречи, вернее, наши с вами встречи чайные, потому что я после этих чайных встреч начинаю мявкать. Как он говорит, я так люблю, когда ты мявкаешь. Вы знаете, я очень редко мявкаю, но вот я себе позволяю, как это сказать, все латы отложить в сторону, латы подождут. И действительно насладиться моментом. Да. Ощутить себя девочкой. Ну, в крайнем случае, леди. Почему это в уже... крайнем? Ну, потому что девочка может баловаться, леди не может баловаться. Юная леди может баловаться. Да, боже, я юная леди опять, представляете? Скажите, пожалуйста, мы обычно говорим о том, что это вот девушка или женщина, что она леди, да? Что входит в это понятие? В это понятие входит в том числе знание правил этикета. Безусловно. Но для чего нам нужно знать правила? Чтобы нарушать. Чтобы прежде всего, чтобы чувствовать себя комфортно. Прекрасно. И чтобы правильно их нарушать. Правильно. Комфортно и правильно. Вы знаете, я всегда комфортно нарушаю все правила. Мне настолько комфортно их нарушать, что это очень часто не согласуется с правилами в глазах других людей. Они почему-то считают, что я, как это сказать, нарушаю их правила. На самом деле я всегда нарушаю только те правила, которые лежат в плоскости моего пространства. Я никогда не посягаю на пространство других людей.
Даже вот совсем недавно была выставка в Садах Победы, и мы договорились с организатором, одной из организаторов этой выставки, Оксаной Потемкиной, она делала там персональную выставку и вдохновила своих однокурсников совместно с ее персональной сделать их общую выставку, их курса худграфа. Так вот, самое интересное, что мы когда с ней договорились, что я скажу обязательно слово, тем более я представляла моего мужа, Сергея Жану, я ждала, когда мне дадут слово, но как бы люди не дали слова, я была на чужой территории, она мне говорит: а что же вы не сказали? Я говорю: потому что вы меня не пригласили. Я на чужой территории не хожу со своими правилами. Мои правила действуют только на моей территории. Поэтому на чужой территории, в чужой монастырь со своим уставом не ходят. Вот. Да. Поэтому, да, вот это я говорю о том, что действительно я соблюдаю правила на самом деле. Значит, вы поступаете мудро. Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро. Вот. У нас не по утрам. Но мы поступаем мудро. Но мы поступаем мудро, и у нас вот такая вот будет встреча. Поэтому всем, кому интересно, приходите. Вы можете пишите в личку. Пишите в личку. Прежде всего, потому что ограниченное количество мест. Да, во-первых, ограниченное количество мест. Во-вторых, дело в том, что тут есть еще один нюанс, о котором я должна сказать. Ценное сырье. Кто-то может прийти со своим чаем, и, пожалуйста, прекрасно. Но дело в том, что чашки, такие чашки, я имею в виду любимые, где мы совершаем определенный ритуал для того, чтобы сесть, расслабиться, получить положительные эмоции, получить заряд вот этого вот такого, знаете, позитивный заряд, позитивного настроения, порадовать себя. И вот в этом случае, конечно, уместно все-таки не чай в пакетиках, а чай какой-то рассыпной. Какая вам из этих ручечек нравится? Не знаю, честно говоря. Если учесть, что у вас прекрасное фиолетовое платье, то 100% эта ручка вообще бесподобно с вами сочетается. Я поняла. Я дарю сегодня волшебную ручку нашей волшебной фее. Она сможет ее использовать и как ручку, и как не ручку, как захочет. Вот это вам. Это мне? Да. Спасибо вам. У нас сегодня волшебный день. Мои дорогие друзья, я подвожу итог нашей встречи. Намечается волшебная вечеринка, выгуливание ваших любимых чашечек. Да. Пока это чашечки чайные. И, конечно же, мы вас приглашаем в личку написать ваше желание прийти, с чем вы придете. Вот, да. И то, если что вы придете, чая, вот если вдруг у кого-то будет запрос по чаю, но это должно быть несколько человек, потому что чай обычно развешивается минимально по 50 граммов. Я имею в виду чай, который, чтобы Ленушка знала, что закупать, приносить с собой. Да, чтобы мы могли как-то этот вопрос обсудить, потому что есть разные пожелания, есть разные запросы. И кто-то говорит: я никогда не пробовала, но я хочу попробовать. Но поэтому мы сейчас, человек, мы сейчас завершаем эфир. Наши свечи говорят о том, что сейчас загорится скатерть. Ой-ой-ой. Да, мои дорогие. Поэтому мы с вами сегодня прощаемся. С вами была Лидия Дикая и Риточка Колобова. Я вас целую. Всего доброго, ждем вас. Ждем. У нас действительно тут